Привет. Привет. Мне очень нравятся твои штаны. Ой. Надеюсь, ни одного Специально для привет тебя питона не пострадало? Нет. Давай руку. Здравствуй. Как дела? Как настроение? Отлично. У меня тоже. Я прям чувствую, сегодня будет отличный день у меня. Ну, я тоже думаю. Серьезно? Давно этой встречи ждала, конечно. Ну, посмотрим. Насколько по 10-бальной шкале ты прогнозируешь, что встреча будет удачной? Вот такая формулировка. Ну, Твои ожидания? на 10. На 10? Да. Ты молодец. Слушай, а как вообще ты переносишь вот эту питерскую погоду? Я, извини, сразу забегу вперед чуть-чуть. Я просто на фотках видел, что ты то в городе, то не в городе. Причем у тебя фотки так чередуются прям. То за городом, то в городе. Ты живешь за городом, ездишь в город по работе или как-то наоборот? Что у тебя происходит? Мне просто, интересно. Насколько тебе интересно? Да. Ну, вообще у меня на Ваське квартира. Так. Большая? 3-комнатная. О! Прекрасный мех. Ха-ха. Итак, сегодня на обзоре таксопарк Такси Хайп, который действительно является лучшим таксопарком России. Ему доверились уже очень многие водители и не пожалели. Конечно же, это моментальные выплаты, быстрое подключение, огромные заработки, круглосуточная поддержка, да и вообще кармически правильная установка, которая позволит тебе, мне и всем, кто с нами, заработать невероятное количество денег, которое останется потом только придумать, куда потратить. Поэтому переходи по ссылочке в WhatsApp внизу, мы всех подключим очень быстро, и будет тебе счастье и море бабла. Ну, это прям неплохо. Так. В Сестрорецке дача у меня. Ничего себе! Да. Сестрорецк? Возле Финского залива, да. Серьезно? Я люблю плавать, купаться, и отдыхать туда на все лето езжу. Ничего себе! Ну, я могу сказать, что неплохо себя в этом мире чувствуешь. Примите поздравления. Ура! Бис! Конечно, комфортно. Комфортно вообще, слушай, ты... Извини, перебиваю. Да. Но у тебя, по-моему, по разговору тоже бизнес свой. Я на самом деле не таксист. Я просто брату помогаю. Я раньше в Америке жил. У меня там бизнес. Да, я вообще люблю работать. Вот. И у меня действительно был бизнес свой до недавнего времени. Вообще я сейчас работаю в такси. Да, сейчас я работаю в такси, но у меня был бизнес. Буквально недавно он прекратил свое существование. Санкции, экономический кризис, все непросто. И, скажем так, то направление, которое я выбрал, к сожалению, квакнуло. Бери ношу по себе, чтобы не падать при ходьбе. Поэтому, именно потому, что нет импорта сюда, я не могу привезти тот товар, которым я занимался. И сейчас у меня осталось только такси. Но это, я тебе могу сказать, это временное решение. Я в такси временно, запомни это. Потом у меня все будет хорошо. Дождь не может идти вечно. Понимаешь? Ну, хочется верить, конечно. А что бы ты хотела вообще видеть в мужчине? Может, качества какие-то, которые все-таки... какой он должен быть? Симпатичный или пофиг, симпатичный или нет? Главное, чтобы руки были, глаза, ноги там... Симпатичный, Так. Стабильный. То есть это про состояние эмоциональное или про финансовое? И то, и другое, И конечно. то, и другое. Конечно. Так, продолжай. Любящий, Так. уважающий. Так. Ну, конечно, сильный. Ну, это про меня. Вот, это прям про меня. Да. Да, ты меня просто не видела без куртки. Я надеюсь, что увидишь, может быть. Я тоже, конечно, надеюсь. Вот, но... Месяц уже ждала этого. Вот. И я тебе могу сказать, что у нас обоюдное желание здесь. И более того, я тебе могу сказать, что у меня появилась одна мысль, классная мысль, ты ее оценишь, которая поможет нам быть счастливыми. Интересно? Да, очень. Серьезно? Ну, поуговаривай меня. Рассказать. Расскажи, пожалуйста. Пожалуйста. Хорошо. Уговорила. Значит, предлагаю следующий такой вариант.
ты только, соответственно, надо именно подумать в масштабах не вселенной, а вот отдельно взятой, например, там, семьи будущей нашей, например, да? То есть, вот смотри, у тебя есть квартира и дом, да? Дом. То есть 2 места для жилья. Вот. И это не является активами, это является пассивами. Ну, это, скажем так, такая терминология, то есть они не приносят доход, да, а они, наоборот, забирают деньги. Налоги, обслуживание, там, ремонты и так далее. Коммуналки, это все уходят деньги, да, вот в эту вот трубу, пускай даже небольшую, но уходят. И содержать вот эти 2 объекта недвижимости, не получая с них доход, ну, скажем так, в современном мире не очень актуально. А сейчас я расскажу вам про главные цели нашего тренинга. Я предлагаю сделать следующее. Смотри, вот квартира у тебя есть, ты в ней живешь, отлично. Что касается дома, вот дом на берегу Финского залива в Сестрорецке стоит минимум, я думаю, миллионов, я даже не знаю, честно говоря, не хочу считать чужие деньги, но, наверное, ты, знаешь, ну, может, миллионов 20 там, например. Ну, это ты совсем обесценил. А, серьезно? Конечно. Вот, смотри, значит, я предлагаю следующий вариант. Мы берем твой дом, точнее, ты берешь свой дом, продаешь его, покупаешь что-нибудь попроще, например, не на первой линии залива, а где-то поглубже в леску, или какая-то другая территория, может быть, Псковская, Новгородская область, да, что-то поменьше. А на разницу, вот смотри, мы купим автомобиль Maybach Mercedes. Объясню зачем. Я думаю, что я уже подрос для того, чтобы работать в классе такси максимально высоком. Это как раз работа на Mercedes Maybach. И я смогу зарабатывать просто в разы больше, да, но машина дорогая, она стоит, если ее взять там бэушную сейчас, миллионов там 10-15. То есть мы, соответственно, покупаем этот автомобиль, я на нем работаю, и мы счастливы. Круто я придумал. Смотри, это актив. Вот сейчас у тебя пассив дом, да, он ничего не приносит. А сейчас будет у тебя часть из этого дома взята в актив. И я буду зарабатывать деньги, буду тебе подарочки дарить всякие разные, да. Я буду тебя баловать. А еще я тебе могу сказать, смотри, подожди. Я вижу, что ты прям воодушевилась. Еще вишенка на торт. Мы с тобой садимся в этот Maybach. Сейчас же, ну, все закрыто, все направления закрыты за границей. Ты любишь путешествовать? Ты в своем уме? Не, ты любишь Ты путешествовать? вот сейчас сам понимаешь, что ты мне предлагаешь? Нет, ты подожди, ты ответь, ты любишь путешествовать? Я люблю путешествовать. Мы садимся на Maybach и едем на побережье Черного моря. Объедем все. Сочи, всякие Адлеры, Лоо, Геленджик. Все, короче, весь Краснодарский край. Круто? Да, конечно, круто. На Майбахе. Ты знаешь, как там круто? Ну, я и так прокачусь на Майбахе. Но ты сейчас подумал, что ты мне предложил? А что такого? Продать мне дачу. Так. И на эти деньги прокатиться в отпуск. Нет, подожди. В отпуск это как вишенка на торт. Ты представляешь, мы с тобой загорелые, бархатный сезон. Купаемся в море, нас ждет Maybach, потом мы садимся в этот Maybach, покатаемся по побережью, это такая романтика, закаты, рассветы, вино, потом приезжаем в город, ты спокойненько живешь в своей трехкомнатной квартире, ездишь на свою дачку, ну чуть попроще, а я реально устраиваю наш быт вообще круто, ну то есть вообще супер. Единственное, Mercedes надо будет на меня записать. На меня, потому что там в такси нужно, чтобы машина была того, кто будет водить машину. У меня, если честно, мне сейчас дар речи потеряется такое предложение. Почему? Ну, как-то я не знаю, я разочарована. И я с вами не буду общаться. Все, чур меня. И вот все, я вставлю блог. Это мы год с тобой общались, так, переписывались. Так. То есть я рассчитывала, что ты нормальный человек, нормальный мужчина. Так. Не какой-то там безбашенный Альфонс. Слово какое нехорошее. Ну а Леночка, что? ну что я ты, называю вещи своими именами. Ну что так грубо? Почему Альфонс? У тебя есть возможность помочь и мне, и себе. И мы просто мы стартанем
в экономически счастливую жизнь. В смысле мне и себе? Я и так стабильно себя чувствую. А я... Обеспеченно себя чувствую. Так. В нашем общении, которое я потеряла год на тебя, на наши. Почему потеряла? Ты меня еще даже не знаешь. Я как с себя одежду сниму, как в солярий схожу, я такое исполнять буду. Может быть, ты мне позволишь купить Майбах и еще Ламборджини какую-нибудь. Знаешь, милый мой, вот за такие деньги я вот стану на Невском, Так. предложу денег, и у меня по 100 человек табуном станут. Серьезно? Таких, как ты, да. Ну, Атлетиков, красивеньких мальчиков. серьезно? Конечно. Ну, подожди, смотри, я Нет, же... ну это не серьезно, но это как-то вообще, ну как так можно предлагать женщине? Мы же с тобой год общались, господи, год. Я и рассчитывал на то, что ты в условиях того, что мы так долго с тобой переписывались, что ты, ну, тебе будет жалко потраченного времени, и ты все-таки согласишься на мою супер идею. Я же не Rolls-Royce тебе предлагаю купить, я В смысле, предлагаю... ты натуральный Альфонс, просто Альфонс, и ты не отрицаешь этого. Ты рассчитывал на меня, ты рассчитывал на мой достаток, то есть... Так, ну, ты же тоже хотела себе, ну, состоятельного, уверенного мужчину. Просто В чем сейчас... ты состоятельный Ну, на данный момент? Скажи пока мне, мы пожалуйста. переписывались, То, что у тебя вот эта машина есть, и все? Пока мы переписывались, состояние немножко ушло. Да. И за счет меня ты решил свое состояние приподнять? Ну, подожди, я же приподниму наше состояние в том числе. Я же тебе тоже буду там, ну, какие-то подарочки дарить, денежку в семью приносить. Боже, куда катится мир? Плевать, что планета движется по орбите с колебаниями, когда весь мир катится в ад. Я просто... Уф, у меня нет слов. Давай, может, я куртку сниму? Ну, снимай. А это поможет? А мне нужно тебе будет деньги заплатить за это? Нет, просто, Нет? ну, может быть, ты поменяешь свое мнение? Нет, простите, я не поменяю мнение. Не поменяешь? Нет. Я разочарована в наших мужчинах, в нашем вообще обществе и в наших знакомствах. Вообще я потеряла столько времени Ну, ты просто... своего драгоценного для того, чтобы встретить такого мужчину. Ты разрываешь мне сердце, Леночка. Разве? Да. Может, мои деньги тебе разрывают сердце? Точнее, их отсутствие. Отсутствие, да? Может, тебе отсчитать, положить за Ну, нашу встречу сегодняшнюю? А ты Альфонсы же так себя ведут. Ты думаешь, что я могу на это претендовать? Ну, после нашего общения, я думаю, да. Ну, а сколько ты могла мне дать? У тебя еще язык поворачивается. У меня, кстати, язык вообще нормально поворачивается. Да? Мгм. Я тебе могу сказать, что... Ну, и что делать-то будем в итоге? Я думаю, что наша встреча и общение на этом закончится. Да ну что ж такое, а? Что вы все такие жадные? Кошмар какой-то, блин, просто. Предлагаю бизнес нормальный. Поехать в Сочи, покататься с козырным пацаном, с телом и всем остальным. Язык поворачивается куда надо. Понимаешь? А ты зажопила каких-то там 10-15 миллионов рублей. Для нас же стараюсь. Для кого? Для нас? Для себя. Ну и как знаешь, что ли. Давай, Альфонсик, всего хорошего. Без меня как-нибудь там в Сочи. Да? Да, Ты уверена? да. Может, все-таки раздеться? Спасибо, перебьюсь. Значит, получается, что что они, когда хотят срубить бабла с мужичков, они, значит, святые. А когда мужички, когда жизнь трещит по швам, и остается только ходить в зал, качаться и рассчитывать, что встретишь женщину своей мечты, мамочку, которая будет заботиться о тебе и даст тебе чуть-чуть денежек на сраненький Майбах, то мы сразу говно. А что не так? А что не так? Да, и что? А что такого? Вот она не знает, от чего отказалась. А я бы
вряд ли смог, конечно, но я бы постарался за Майбах, если бы он стоял с бантиком, ленточками вот так вот, да, и я понимал, что я в тарифе супер-люкс и мега-элит заработаю свои миллиарды, то я бы, конечно, как в той сценке с Гариком Харламовым и Александрой Ревой, Ламборгини за 2 куни. Друзья мои, значит, даже не знаю, что тут оценивать. Давайте оценим ситуацию. Вот скажите мне, пожалуйста, стрёмно или не стрёмно? Когда, значит, женщины от пожилых богатых мужчин хотят достатка, это нормальная история, да? А когда наоборот, история начинает приобретать другие краски. Мне кажется, что раз женщины требуют равноправия, в этом моменте равноправие тоже должно быть. Я все сказал. Пойду искать. И главное, что они есть, друзья мои, отчаявшиеся, одинокие, которые хотят поправить свое положение. Богатых, одиноких женщин 50+, 60+, 70+. Хватает. Главное убедить их. У меня пока в убедительной части не очень. Ну да ладно, в следующий раз приду голый и в кожаных стрингах. Возможно, тогда я смогу быть более убедительным. А вы пишите по ситуации, пишите. Таксопарку Такси Хайп требуются водители на своих автомобилях для работы в Яндекс.Такси. С нас супер условия и, конечно же, большие заработки. Очень много водителей по всей России доверились нам, работают и вполне себе счастливы. Так что приходи в WhatsApp, ссылочка будет в описании. Удачи!